Всем привет, подписчики! И сегодня я покажу кое-какую фишку вот этого самолета, о которой вы, возможно, не знали. Я вот думаю, что это какая-то вообще секретная. Так вот. Вот как вы думаете, какая это фишка? Может, он горный какой-нибудь, так сказать. Может, быстрее всех приземляется. А сейчас я вам это покажу. Главное, чтобы тут топливо было. Так, на каком бы полететь? Эньки-беньки, ели вареньки, вышел пузатый матрос, съел целый торт. А в торту петарда и бабах! Здесь сегодня лечу. Текс. Текс. Угу. Ладно, просто по приколу включу. Авто закрыл. Или, может, этот самолет, кстати, самый маневренный. А сейчас вы это и узнаете. Текс. Текс. Шасси. Шутка. Не туда нажал. Куда? Не туда. Туда мне надо. Меня ветром просто носит. Текс, шасси. Да шучу я. Ну-ка.
Кто говорил то, что он водный, можете себе поаплодировать. Блин. Ну и нафига я выбил дверь? Ой. А еще интересно, то, что вот эта штука не поворачивается вроде. Сейчас посмотрю. Так, вот камера. О, вот задвигался. Ну теперь 360 может разворачиваться. Вот это да. Ладно. Ну, на этом все. И всем пока-пока. Тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун. Тун-ти-тун. Ту-ту-ту-тун-ти-тун. Тун-ти-тун, ту-ту-ту. Тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун. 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 Тун-ти-тун, ту-ту-тун-ти-тун. Ту-ту-ту-тун-ти-тун, тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун, тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун. Тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун, тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун, тун-ти-тун, ту-ту-ту-тун-ти-тун.